Морген, Морган продовжуємо прокидатися разом з вами. Наразі в нас ще одна гостя, гостя спортсменка Олена Костевич. Ваші опуски. Я не знаю, чи правильно я зробила, тому що а, а, ви до нас сьогодні прийшли із пневматичною зброєю. Правильно? Давайте покажемо власне ваші здобутки, тому що ви принесли Україні цілих дві бронзових медалі на да, Олімпіаді дом... у Лондоні. 2012. <світую> вони так само важкі, як і вчорашні медалі. Ой, а не а тяжко вони, ні ручки вони не накачали. Чи вони однакові? А, здесь на, на кожній медалі Написано за какое упражнение? То есть можно прочитать, что это стрельба, какой вид оружия, mm -hmm. дистанция. То есть там. А где это написано? А сбоку, so, сбоку, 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 на медали ага. вот здесь написано, что а, стрельба, а женщины, 10 метров, воздушный пистолет. Ну, все это слово Класс. переводить. <laughs> а, вы теперь будет будете отмечать там, 29 липня, а то и день, когда <laughs> вы отримали медаль? Ну, знаете, вот Софин, да, когда, я помню, когда я а вы выиграла. Вы выиграли, да, да, я выиграла золото, вот 15 августа, вот я дату это помню, может, я, ну, для себя вот отмечаю, может, не там, не в таком масштабе, да, Як урі. Новий, да, да, Новий годну. Но, но для себе я то есть там. Прошло 4 года, пройшло 8 лет, вот уже в этом году було. Тобто, вот для мене це дата. Зважаючи на те, що в Україні дуже багато свят, то наші сьогоднішні гості так буквально за кілька років можна буде святкувати майже кожен день якесь свято. Головне, звичайно, щоб потім э, втриматися у спортивній формі. Хоча я за вас чесно кажучу, у цьому сенсі зовсім не переживаю. Покажіть, будь ласка, нам вашу пушку. Пушку. Ну, Пушка. По показываю, показываю. Ну. Вот. А можно и... А, да. Ой-ой-ой. Да, очень... Ну, я о, только водный пистолет да. тримала в руках. Ну, а можно потримать? Да. Потримать? Конечно. <laughs> не никаких забубонив, между прочим, чтобы, а, если у вас есть... Є... Да, не поворачивать uh -huh. дуло пистолета на людей, то есть в камеру, потому что это как ну, такая прямая uh -huh. как агрессия, uh -huh. прямая... Вот, штука. Это, поэтому. А что это такое? Это воздушный баллон. Он заправляется воздухом. Это показывается, сколько давления в баллоне здесь. Ну, там мы не заправляем до 300, то -то -то около 200. есть тут нет пороха? А здійсні пороха, це пневматичний пістолет, угу. стріляє стреляет воздухом. Угу. Заряджаються пульки, вот, похоже, як в тірі, в тільки не другої форми. Жінка з пістолетом це подвійна зброя, чесно вам скажу. Жінка ще хотіла запитати, чому ось це опинилося у ваших руках. ви з дитинства хотіли комусь за щось відплатити чи ні? Нет, ну, таких как бы в детстве у меня проблем не было. То есть э, я была таким сп спокойным ребенком, и какой-то вот э, ну, злости какой-то, чтобы выплеснуть это все в тире, у меня не было. А вот э, могу сказать, что случайность, да, что я попала в тир, и, ну, вот понравилось, знаете, прикипела душой, вот, и мне, ну... Заинтересовала. Вот я уже оттуда я уже не ушла. То есть у меня был выбор, я тогда еще занималась одновременно большим теннисом. Mm -hmm. И вот у меня уже через год стал выбор. Чим я чима стрелятичную жіночую пушку. Вот поэтому я выбрала все-таки. стрельбу и не жалею об этом насколько нам а, ведомо, ты имеешь звоня уже капитана СБУ. А, расскажи как ты его здобула но mm -hmm. no, у нас спортивная команда служит безопасности так как и в других силовых структурах mm -hmm. а, вот у нас около там 40 человек находится в команде а вот я уже в этом году 10 лет как я служу в спортивной команде. Ого. Да, поэтому у меня уже большой стаж, да, опыт. А, вот. И звание, вот звание лейтенанта я получила после младше, младшего лейтенанта. Угу. Мне присвоили после Афин, а, вот это как досрочно у меня было угу. звание такое. А потом уже по выслуге лет вот я уже дослужилась до капитана. А <реш> мне ничего цеп... <чему> сдалось <реш> еще сразу после лондонских подей капитана. <реш> ну, еще, еще будут у нас так. торжественные мероприятия, возможно, что-то еще пит вы. Не знаю, но у нас разрешено только один раз досрочно получать. То есть, возможно, мои награды это будет как толчок для новых каких-то добрых. Кто болевая за тебя наибольше? Ну, больше всего, конечно, мои родные, конечно, парень мой, то есть, ну, родственники, это в первую очередь, да. Mm -hmm. Много встречаю людей просто на улицах, которые искренне болеют, искренне переживают за меня, вот, которых я, допустим, лично там не общаюсь. А да, за себя они вони не переживают, если вы идете по с такой зброей? Ну, я обычно по улицам с оружием не хожу, это... Как бы Нібезопасно наші країні так, <рес> да, хоча удостовірення служби безпечності мені дає право і носить, і використовувати повне арсенал. Но, да. <рес> <рес> Может, не арсенал но... Що стосується тренера, тренер це та людина, яка вкладає вам у руки те, з чим ви будете працювати далі. Якщо це там восточні якісь єдиноборства, то там нунчаки, палки і так далі. Вам у вашу тендітну жіночу руку взяли і вклали ось це. Как <laughs> звати эту людину? Э, И это та самая людина, которая сейчас с вами работает? Как звати вашего тренера? А, мой тренер Чередінов Игорь Борисович. Он, а, мы с ним... Познакомились с самого первого дня, вот он со мной, уже 16 лет, мы с ним вместе. Да, mm -hmm. многие спрашивают, как вот такой долгий период вы можете его, да, ну, как на находить ну, как тему для разговора, или там, ну, вот как можно. Вы знаете, всегда вот находится новая какая-то. Ну, Постоянно в работе. То есть вот когда общее дело, когда и он любит стрельбу, да, он э, когда-то даже поменял работу свою, чтобы заниматься и вот, обучать да, детей стрель... ну, стрельбе, да, стать тренером. Вот, поэтому для нас это как общее дело, вот оно, общее дело сближает, да, вот мы настолько, вот у нас какой-то тендем такой создался, что, ну, я знаю, что многие вот смотрят на нас вот как, ну, ну так по-доброму завидуют, потому что очень редко, когда люди находят вот так вот друг друга и могут, ну, вот... На результ, на результат в місті Добре, ось... нагадаю, що ми спілкуємося у студії із Оленою Костевич подвійною е бронзовою. Ну можна ж сказати, чемпіонкою. Ну в принципі, можна да е е олімпіади 2012 у Лондоні. І мене цікаво, чи таке у вас, мабуть, дуже багато е спільних розмов з чоловіками. Вони ж люблять поговорити про футбол, про зброю. Ну там можливо, тему про дівчат ви не дуже підтримуєте. А про зброю спілкуєтесь? Ну, конечно, у мужчин, когда узнают, что я там олимпийская чемпионка, а теперь уже двукратная бронзовая призерка, э, да, олимпиад именно по стрельбе, конечно, же первый вопрос, а как, а что, какое, какое оружие? То есть вот у них такой неподдельный интерес проявляется. Это еще у меня со школы, когда все знали, что я занимаюсь стрельбой, то есть, естественно, там, мальчики, парни, то есть мужчины интересуются, вот, а как, потому что не все знают именно спортивную стрельбу, потому что а многие стреляли в тирах боевые стрельбы, да, крупный калибр, а у нас калибр 5,6, либо 4, 4,5 мм. Это малокалиберная зброя, так? Малокалиберное 5,6, да, пневматично, 4,5. А, вот, то есть тут немножко по-другому, э, отличается, как в обычных тирах, да, то есть стреляют там немножко по-другому. И, ну, конечно же, это интерес, в первую очередь. И вот каждый раз рассказываешь, ну, как заново, как вот... Психологично, а важко было, ну, в принципе, там, тримати зброю в руках на первых порах? Ну конечно. Э, оружие весит около килограмма, то есть за тренировку вот сейчас я делаю около 100-200 подъемов. То есть, ну представьте, это 200 килограмм за тренировку нужно не, понять, я имею сказать, вот, а псих... в виду психологично. Просто перебороты, стрельнуты в какую стиль. цель. Ну, как в фильмах показывают, нужно зн... так... Сконцентрироваться, сконцентру... выдохнуть. Mm -hmm. Да, и э, многие, кто смотрел финал, видел, какое напряжение, просто ну, так, атмосфера вот эта, да, она очень напряженно, и в первую очередь тебе даже не физически тяжело, а в первую очередь морально-психологически тяжело, чтобы сконцентрироваться внутри, да, все эмоции, чтобы не выходили наружу, и вот такое как бы спокойствие, да, чтобы было на тебя внутри, чтобы ты смог сконцентрироваться на выстрел, а не то, что происходит вокруг. Вот это самое ну, тяжелое. Отвлечься и сконцентрироваться именно вот на себе. Уже было сказано тобой, что 100 выстрелов, правильно, за одно тренирование? Ты, мабуть, в ну, я бы втомливалась, честное слово. Як ты от этого відпочиваєш? як ты попускаешь ситуацию для того, чтобы потом снова прийти на тренирование и снова сто, або ще больше вистрілів зробити. Ну, в первую очередь, это, конечно, питание. А, вот, хороший сон. А, вот, что еще? Хожу еще в восстановительные мероприятия. Массаж, сауна. А, что еще может быть? Это... Не знаю, приємне спілкування з друзями. Тобто вільне то, часу тебе просто... буває і на себе, і для себе? Звісно, якщо все раціонально ко всему підходить, то залишається і вільне час. Добре, ще два запитання. Які в тебе ну, подальші плани? Чи плануєш ти поїхати на наступну Олімпіаду? І по-друге, що ти можеш побажати всім тим, хто також хоче займатися стрільбою? Угу. Я ну, сейчас, конечно, планирую. Вот как сложится моя жизнь за следующие четыре года неизвестно, да. А, вот, и приглашаю всех заниматься стрельбой вот, спортом вообще, потому что спорт это все-таки здоровье а, может быть не профессиональный спорт но просто для себя, даже элементарную вот утром зарядку а, кстати, сегодня утром я встала раньше, чем у нас обычно бывают зарядки вот, поэтому Мы сейчас такие. Пойду, да, пойду досыпать Ой, одним словом можно сказать, что гасло для тех, кто хочет пострелять стрелять так стрелять, я им повожу рукой О, Олена, Олена Костева Ч дворазова правильно бронзова призерка. Я вже навчилася. Була сьогодні у нашій студії. Дуже дякую тобі. Тут зітне ніж його ручку. пожму. А ми дивимося з вами відеокліп «Будьте з Гуден Морген.